поездка на таком вот драндулетике. Опа! Поехали. Это не ось. Что, реально это медвежье говно? Медвежьи какашки? Нет. Вот лосиный след. На, Варя, венок свети. Я думала, ты мне... Нам надо было его засадить, потому что сухо сильно в лесу. Здесь воздух классно, да, на машине, на дороге. Работает. Это пчела лишь какая. Кадр такой-то, дубль такой-то. Тык-тык.